Всем привет! Вы на канале Сервис. Сегодня у нас на ремонте телефон Kyocera C6750. Проблема в нем следующая. Когда мы добавляем яркость, сейчас продемонстрирую. В телефоне появляются полосы. Когда ее убираем, телефон работает нормально. Вместе с сервисным центром «Зв'язок», ссылку на его канал я оставлю внизу под видео в описании. Мы будем искать причину неисправности. Выключаем. Приступаем к разборке. Откручиваем здесь 4 винтика. И аккуратно вскрываем вот эту панель. Здесь осторожно, чтобы не сломать вот эти защелки. И откручиваем здесь 2 винтика. Осторожно, чтобы не потерять кнопку. Вскрываем корпус. Не теряем кнопки. Отсоединяем эту плату. Она у нас на пластмассовых защелках. Вот здесь и здесь, чтобы не сломать их, осторожно. Далее отсоединяем вот эту плату. Здесь снизу она коннектится к нижней плате. Осторожно, чтобы не сломать. И здесь у нас тоже пластиковая защелка. Осторожно. Вот так. Видим коннектор платы. Теперь откручиваем здесь 2 винтика. Отключаем камеру. Достаем шлейф. И снимаем верхнюю заглушку. И отключаем все шлейфы. Здесь у нас коаксиальный кабель и еще один шлейф.
включаем его. Итак, мы выяснили, что проблема у нас в самом дисплее. Так как мы подпаивали подсветки дисплея, когда увеличивали мощность, появлялись полосы. Так как у нас нету донора, мы ничего не можем сделать. Здесь только нужно менять экран. Собираем все обратно. Подключаем шлейф. Подключаем коаксиальный кабель. Подключаем к верхней плате коаксиальный кабель и шлейф. Подключаем фронтальную камеру. Подключаем тыловую камеру. Подключаем коннектор USB. Подключаем сенсор. Подключаем дисплей. Подключаем тыловую камеру. Подсоединяем плату.
Защелкиваем еще одну плату. Не забываем ставить клавиши громкости. Ставим клавишу на включение. Ставим верхнюю крышку корпуса. Закручиваем корпус. Ставим батареи. Закрываем корпус. Включаем. Все, будем тестировать. Всем спасибо за просмотр. Ставим лайки, подписываемся на канал. До свидания.